Всем привет! Меня зовут Альбина, и вы на моем канале. И я начинаю свой новый влог. У меня сегодня рабочий день, и я жду клиента. У меня новенькая, и работа до не моя. Вот что у нас получилось после, и показываю, что они у меня совсем не толстые, кто говорит. И это утро, продолжение моего влога. Уже вовсю кипит чайник. Будем пить сейчас чай либо кофе. Я тут пересыпаю сахар. У меня сегодня одна клиентка. Она должна была прийти в 3. Я ей говорю, приходи лучше в 7, потому что мне нужно будет сейчас съездить. И мы с мужем сейчас поедем в храм. Вот, хочу съездить, говорю, давай съездим, помолимся. Он говорит, ну поехали. Я собралась, выгляжу так, показываю вам свой лук. Все, сходили мы в церковь. Пойдем там выйдем. Да пойдем, вон там пройдем. Мы уже дома, зашли еще в Магнит, купили гранатовый сок. Вот, потому что мне врач сказал, что мне надо обязательно пить гранатовый сок. Плюсом есть рыбу, любую рыбу, фрукты, обязательно овощи. Вот, типа один овощ, один фрукт и рыбу в день обязательно. Поэтому мне выписали даже омегу-3. Только гляньте, это полный трэш. Эти все пятна не отмываются. Короче, я решила покупать себе новый фартук, потому что, ну, хоть стирай, хоть не стирай. Тут карман уже отрывается. Ну, такое себе. Иду встречать клиентку. Мы решили сделать небольшое наращивание ногтей. Попросили, ну прям очень короткие ноготочки сделать. Проводила клиентку, и она мне еще подарила вот такую вкусненькую шоколадочку. Спасибо ей большое. А сделали мы ей наращивание ногтей. Новый день, и мне сейчас надо есть активированный уголь, 10 таблеток. Короче, целую такую пластинку. Я, кстати, сегодня работаю. Одна клиентка отменилась, другая записалась. Такие дела. Клиентка ногти не делала больше 2 лет, так что мы с ней будем отращивать. И вот что у нас получилось. Это новый день. Я собралась, и мы едем сдавать анализы мне. МРТ будем делать органов малого таза. Отправил врач, так что я уже оделась. Ничего кушать, к сожалению, нельзя. А время 1:30, вот 2:30 мне нужно будет у врача. И есть ничего, 8 часов нельзя. Так что мы поехали. Мы уже на остановке. Ждем транспорт. Как вы уже поняли, что мы едем, уже приехали, и скажу вам честно, я очень сильно боюсь. А еще я нашла вот такую вот брошюрку. Не зря боялась, на МРТ мне стало плохо. Нам надо ждать 1,5 часа, и мы зашли кушать. Короче, ждать 1,5 часа мы решили зайти в бургер и перекусить, потому что я ничего с утра не ела, а время уже 4 час. Все, мы, короче, перекусили. Вот, сейчас пойдем забирать анализы. Муж за сигаретами заходил. В то здание желтое нам идти забирать анализы. Вот. А здесь у нас вот такой дружок, путешественник. Ты такой хорошенький. Красавчик. Красивое место. Там сбоку, получается, ресторан Есенин. Здесь фотографируются тоже молодые, приезжают, гуляют. Осень. Я вам покажу, какая здесь есть система для одевания бахил. Заодно анализы заберем. Ну давай. Прикольно. А муж по старинке. Мы уже приехали. Зашли в Фикс Прайс. Я у блогеров видела камин. И очень захотела. Там всего привезли очень много новогоднего. Муж мне не разрешил смотреть. Сказал, так, ты сейчас тут наберешь. Зашли за одним, значит, берем только одну. Искала, никак не могла найти. Подхожу к кассе, спрашиваю, у вас есть камин? Он говорит, камин? А другая говорит, да, есть. Я раскладывала. Он один, единственный. Я такая говорю, наверное, меня ждал. И вы знаете, что
Мне муж купил камин. Моя мечта сбылась. Правда, я хотела большой за 54 тысячи рублей, но за 399 тоже пойдет. Ну какая красота. Идем домой, будет распаковка камина. Смотрите, какой крутой просто камин. Это вообще, это пушка, что-то с чем-то. Надо было батарейки покупать. Ну ладно, время до Нового года есть, поэтому все купим. Давайте его хоть откроем. Нужны 3 батареечки. Я открыла. Ну, конечно же, мастер маникюра не обошелся без апельсиновой палочки, чтобы открыть. Потому что ногти мне свои жалко. Старенькие батареечки вставила. И вуаля, камин работает. Смотрите только, какая красота. Теперь мои вечера под фильм будут еще слаще. Видите, как круто в темноте. Чем занимается мастер вечером, да? Конечно же, слушает какие-нибудь классную новогоднюю музыку. И у меня же новые цвета, которые никак не выкрашу. И вот это всеми полюбившая втирочка, ее тоже нужно выкрасить, чтобы люди, которые еще не делали эту втирочку, они видели, как она выглядит. Так что вот такая у меня сейчас на вечер работа. Это утро нового дня. Я сижу, пью кофеек и жду клиентку. Она у меня сегодня одна, но у нас сегодня будет 2 процедуры. Jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell. Отпилила я клиентку. Какая проблема? Сейчас вам расскажу. У меня у клиентки отлетело, как вы видели, 3 ногтя. Проходила она с ними всего лишь 2 недели. Мне так было неудобно, что я ей сказала, что я ей сделаю ногти с 50% скидкой. Потому что что-то я накосячила. Вот, поэтому мы ей сделали с 50% скидкой. И вообще очень красивую форму поменяли. И френч, и рисунок от руки, и 3 ногти. И, короче, сделала, показываю то, что я сделала их не толстые. Вот. За маникюр она заплатила всего лишь 900 рублей. А педикюр у нас были только пальчики 1100. Вот, такие дела. Получила 2000. Но у меня есть проблема. Еще одна нарисовалась проблема. Завтра придет клиентка. Она записана на утро. И записана на педикюр. Не было проблем. Не было. Я заказала формы для наращивания ногтей, потому что формы для наращивания ногтей у меня закончились. Благо, я вчера нашла одну единственную форму, и сегодня 3 ногтя наращивала на одну единственную бумажную форму. Вот, так. Короче, она попросила, чтобы я ей сделала наращивание ногтей завтра. Трындец полнейший, потому что сейчас, как вы понимаете, воскресенье. Один магазин работает до 3, у меня муж туда пошел. Быстрее, быстрее, я ему сказала, сходи, я знаю, что ты быстро ходишь. Он побежал туда, короче, магазин уже закрыт. Пипец полнейший. Я посмотрела, еще есть магазин, другой, он работает до 8, так что муж сейчас придет, я покушаю, но вдруг они на час раньше закроются. Я все равно сейчас только покушаю, потому что я очень хочу есть, уже время 4 час, а я не кушала, вот. И поеду покупать формы. Блин, ну вообще, короче, я в шоке. Ну, бывает же такая ситуация. Вот про такие формы я бумажные говорю, может, кто-то не знает. Может, кто-то меня смотрит, а кто-то не мастер маникюра и вообще не понимает, про что я говорю. Такая вот штучка, она подставляется к ноготку, и на нее выкладывается гель, чтобы сделать длину ногтя. Вот такая хрень, короче, у меня происходит. Ну, вообще я их заказала, должны они прийти только завтра, как раз формы, в понедельник. Но поставка всегда в 3 часа дня, а клиент в 10 утра. И вот такая у меня нестыковочка. Я уже вышла, иду на остановку. Думала, не буду я идти, 5 или 6 остановок пешком. Вот, поеду на маршрутке. Мне повезло, они работают. Ура, ура. Всё. Я купила, кстати, формы. Взяла вот такие. 4 рубля 1 штучка. Вот за 20 штучек, да, получается, я отдала 80 рублей.
конечно, выгодней покупать целой большой упаковкой, чем так. Но мне было необходимо, нужно, поэтому я взяла, и вдруг, я говорю, задержится доставка, и формы придут не завтра, а позже, и тогда у меня там еще одна клиентка, поэтому, говорю, лучше возьму сразу побольше. Еще мне нужен удлинитель, потому что мой ни хрена не фурычит. Вот, идем искать удлинитель. Привезли санки уже, елки. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming. Знаете, что такое лох судьбы? Я пришла к остановке, все довольная, купила салфетки влажные для работы, плюсом купила удлинитель, лезу в карман, чтобы достать телефон, чтобы им расплатиться, и понимаю, что я потеряла форму. Короче, нашла формы, уже приехала даже на автобусе. Это капец просто. Я пошла назад и смотрю, они валяются, никому не нужны. Фу, блин. Слава богу, что я их нашла. То пришлось опять возвращаться в магазин покупать. Теперь идем на Озон за кормом для котика. И дали Мираторг с гастро. Вот такой теперь корм жрет мой котик. А это вам не хухры-мухры. Все, дом показывал улов. Вот тот самый корм Мираторг, да, гастро. Котику очень понравилось, покупала по акции. Здесь 500 грамм, не знаю, где написано. Вот, 400, а на сайте был 500. Ну ладно, 400 грамм, ну, короче, стоит 400 тоже с чем-то рублей. Вот. Так, ладно, давайте дальше. Потом купила такой вот номер 1 с креветкой. Можно было другой, но другого не было, поэтому с креветкой взяли. Конечно же, хлебушек. Это на бутерброды нам. И эти рассказ вот про эти незабываемые формы вы уже знаете. Так, что вам еще показать? Вот, у меня салфетки закончились, потом закажу по Фаберлику, но пока нету, надо брать. 60 штук. Такие самые более бюджетные взяла были. Они стоят 60 рублей. Ничего, подойдут. И последнее, что еще я взяла, очень нужная вещь. Вот, это удлинитель. Он стоит 310 рублей. Вот такой самый обычный удлинитель. Там, короче, было за 290. Ну, здесь 3 метра, получается, провод. А там 10 метров. Я говорю, куда мне 10 метров провод? Вот, взяла 3. Сейчас тот выкину, потому что он весь уже никакой. И тот вообще я покупала в фикс-прайсе. Вообще дешевый, что-то 99 рублей. Возьму, поставлю вот этот новый. Да, на этом мой влог подошел к концу. Вот. Если он вам понравился, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал и не забывайте писать комментарии. А я всех люблю. Всем пока-пока!